тот миг, когда раздался стук, 3 резких удара в дверь моей квартиры ровно в полночь. Во вторник. Время остановилось. Не тот стук, что от соседа или курьера, а отчаянный, как крик души, что заставляет сердце замереть раньше, чем разум поймет. Я была в пижаме. Собиралась чистить зубы. И подумала сначала, наверное, ошиблись адресом. Но когда открыла дверь, вторая мысль умерла на корню. Ольга стояла в коридоре, шатаясь, словно вот-вот рухнет. Не просто так. Нежданно в полночь. Ее лицо. Левый глаз заплыл. Кожа вокруг фиолетовая. Уже чернеющая. Нижняя губа рассечена. Запекшаяся кровь. Но хуже всего синяки на шее. Темные следы пальцев. Как ожерелье из ада. Обвившее горло. Показывая, где чьи-то руки сжимали. Душили. «Анна!» — прошептала она. И голос был сломан, как ветка под ногой. А потом ноги подкосились. Я поймала ее. Втащила внутрь. Захлопнула дверь. Руки дрожали, пока сажала ее на диван. Она тряслась вся. Издавала тихие хрипы. Будто забыла, как дышать по-настоящему. Кто это сделал? Я уже знала. Месяцами чуяла неладное. Но Ольга так мастерски прятала. Придумывала отговорки. «Ольга, кто тебя так?» Она только плакала. Глубокие, рвущие рыдания, что сотрясали все тело. Давай вернусь назад. Расскажу, как мы дошли до этого. Потому что такие ужасы не случаются вдруг. Они зреют годами, как яд в корнях. Мы с Ольгой близнецы. Одинаковые. 28 лет. Она на 7 минут младше. И я ей это всегда напоминала. Как старшая сестра. В детстве нас путали все. Даже тетя Мария, что растила нас после смерти родителей в аварии. Когда нам было 12. Иногда звала меня Ольгой, а ее Анной. Но внутри мы разные. Как день и ночь. Я громкая. Боец. В школе дралась с мальчишками. Если кто Ольгу обижал. Она мягкая. Добрая. Верит в людей. Хочет всех исцелить. Я стала инструктором по самбо в спортзале Москвы. Она воспитателем в детском саду. Идеально. Правда. Каждая по своей натуре. 4 года назад Ольга встретила Дмитрия Иванова на благотворительном вечере в садике. Ему 32. Успешный. Из богатой семьи. Девелопер недвижимости. С обаятельной улыбкой и манерами джентльмена. Пожертвовал кучу денег садику и сразу пригласил ее на свидание. Я увидела его на 3-м. Ольга привела на ужин к тете Марии. И я сразу почуяла что-то не то.
Не объяснить. Но в глазах его, когда смотрел на Ольгу, было владение. Как на вещь, а не на человека. На следующий день сказала ей: ошибка. Она обиделась: ты всегда меня опекаешь. Не рада за меня. Поссорились впервые по-настоящему. После этого звонила реже. Через 10 месяцев свадьба. Быстро. Сказал Дмитрий: когда знаешь, знаешь. Свадьба роскошная. Дорогая. Но мне весь день было тошно. Я была свидетельницей. Стояла рядом. Видела, как сестра выходит за того, кто за год уговорил ее бросить работу, переехать в его загородный дом под Москвой и отказаться от лишнего, как наши еженедельные встречи. После свадьбы Ольга исчезала. Звонки короче. Встречи нет. Отговорки: Дмитрий на мероприятиях. Ремонт. Недомогание. Занята. Но мы близнецы. Связь как нить. Я чувствовала беда. Даже когда она улыбалась и твердила: все прекрасно. Признаки мелькали. Длинные рукава летом. Отмены планов. Пустой взгляд. Когда думала. Никто не видит. Вздрагивала от резких движений. Стала просить разрешения: Дмитрий думает. Дмитрий говорит. А не свое. 6 месяцев назад я нагрянула без предупреждения. Дмитрий открыл. Загородил дверь: Ольга спит. Звони заранее. Улыбка фальшивая. Не пустили. 3 месяца назад увидела в магазине. Обняла, она поморщилась. Отстранилась, мышцу потянула в зале. Но Ольга не ходила в зал. Коснулась руки, и она отшатнулась. Стала звонить чаще. Писать. Искать встречи. Дмитрий всегда рядом. Следит. Отмазывается. Я бесилась. Боялась. Но не могла помочь. И вот стук в полночь. Теперь она на диване. Плачет до одури. Я с льдом в полотенце для ее глаза. Трясусь от ярости. Расскажи. Тихо сказала. Села рядом. Прижала лед. Час ушел на слова, обрывки сквозь слезы и молчание. Началось с мелочей: критика одежды, еды, друзей. Потом крики. Контроль. Слежка за телефоном. Правила, куда ходить. С кем. На что тратить. Затем толчки. Хватание. Пощечины, где не видно. С угрозами: расскажешь, хуже будет. Сегодня худшее. Ужин остыл, Дмитрий задержался. Не предупредил. Схватил. Тряс. Руки на горле. Сжал. Тьма в глазах. Подумала: конец. Отпустил. Швырнул в стену: уйдешь, никто не найдет тело. Связи. Деньги. Адвокат.
Кто поверит? Я верю, сказала я, обнимая сестру. И он заплатит. Ольга уснула в 3, свернувшись под одеялами. Я почистила раны. Дала обезбол. Чай не пила. Теперь в кухне. В темноте. Сидела, глядя в никуда. Сон не шел. Закрою глаза, синяки на шее. Пальцы. Как близко была к потере. Еще чуть и сестры нет. Ярость в груди жгла. Требовала дела. Но какого? Полиция. Без доказательств. Кроме синяков. Дмитрий готов с историей. Умный. Осторожный. Бил скрытно. Камеры в доме его. Семья богата. Адвокаты лучшие. Дело рассыплется. Ольга вернется в ад. К разъяренному. Я ходила по кухне. Идеи вспыхивали и гасли. В отражении микроволновки увидела лицо. Ольгина. Наши одинаковые. Молния, близнецы. Нас путали с детства. Что если поменяться? Я вернусь как Ольга. Столкнусь с Дмитрием. Я обучена. Умею драться. Не боюсь. Пусть попробует. Пусть поднимет руку. Покажу. Что бывает, когда трогаешь равного. Идея росла. Ольга слишком напугана для полиции. Я нет. Соберу доказательства. Запишу признание, что адвокаты не отмоют. Ольга проснулась к полудню. Выложила план. Нет. Анна. Ты не знаешь его. Умный. Следит за всем. Разоблачит. Не разоблачит. Мы одинаковые. Обманывали всех. Опасно. Если поймет, убьет. Не поймет. Села. Взяла руки, ты не вернешься. А если исчезнешь, найдет. Но я внутри добуду доказательства. Где я? Нельзя здесь. У тети Марии. 2 часа езды. Дмитрий не ездит. Ольга молчала. Страх боролся с надеждой. Думаешь? Сработает. Знаю. Доверься. 2 дня на подготовку, и я увидела тюрьму сестры. Ольга учила. Кофе в 6 часов 30 минут. 2 сахара. Сливки подогреть 20 секунд. Ужин ровно в 18 часов 30 минут. Телефон без пароля. Просить разрешения на траты. Друзья, кого одобрит. План дома. Сигнализация его телефон. Документы. Расписание. Настроение. Триггеры. Не спорь. Даже если не прав. Извинись. Соглашайся. Легче так. Это не жизнь. Ольга. Выживание. Знаю.
2 года только выживала. Учила манерам, сжиматься. Глаза вниз. Голос тихо. Двигаться бесшумно. Вздрагивать от резкого. Я репетировала. Пока челюсть не болела от мягкости. Ходила. Как тень. Смотрела в пол. Подстригла волосы под ее боб. В зеркале она мягкая. Сломленная. Ольга показала макияж для синяков, тон. Консилер. Пудра. Слишком умело. Сколько прятала. Дала кольцо, шар. Надела тошно. Любовь. Кандалы. Вторую ночь Ольга достала коробку, 150 тысяч рублей. По 1000-2 тысячи из продуктовых. На побег. 8 месяцев копила. Не хватило смелости. Хватило, ко мне пришла. Утром отвезла к тете. Мария обняла. Не спрашивая. Пообещала охранить. Облегчение Ольги чуть не сломало меня. Теперь одна в ее машине. К дому Дмитрия. Руки сжимали руль. В подъезде его «Мерседес». Дома рано. Дыхание. Зеркало, мягкий взгляд. Страх. Подчинение. Посмотрим. Как тебе драться с равным? Вышла. Вошла в тюрьму сестры. Дом холодный. Как ледник. Все идеально, бежевые стены. Мебель дорогая. Цветы свежие. Но без души. Без тепла. Сумку на скамейку, не стол. Правила. Все правилами. Голос Дмитрия из кабинета звонил. Смеялся. Кожа мурашками. Тот голос угрожал сестре. Кухня, пустые столешницы. Никакого беспорядка. Дмитрий ненавидит. Спальня, шкаф, его вещи на 3/4. Костюмы. Рубашки. Обувь. Альгины в углу. Как гости. Ванная, его парфюм. Бритва доминирует. Ее косметика в ящике. Шаги на лестнице, тело напряглось. Оценить угрозу. Выходы. Оборону. Но расслабься, будь Ольгой. Испуганный. Дмитрий в дверях, высокий. 190. Накачанный. Волосы идеально. Часы дорогие. Рубашка засучена. Красивый. Но глаза холодные. Изучающие. Рано вернулась. Не вопрос, а упрек. Глаза вниз. Извини. Должна была дольше. Где была? В магазине. На ужин. Запомнила, Ольга вчера закупалась. Он смотрел. Ища подвох. Сердце колотилось. Но лицо страх. Угодливость. Ладно. Звонки. Ужин в 18 часов 30 минут. Конечно. Что хочешь, дочь?
Вечером ужин он ждал ровно. Я подала. Села напротив. Маленькая. Он ел. Молча. Потом, что-то не так. Ты напряжена. Нервная больше обычного. Что скрываешь? Нет. Устала. Устала. С кем говорила? С сестрой. Нет. Только магазин. Хорошо. Семья не уважает наш брак. Ограничивай общение. Хотелось прыгнуть через стол. Но кивнула. Извинилась. После убрала. Он ТВ смотрел. Я села в углу. Незаметная. В 21 час спать. Не засиживайся. Как ребенку. Кивнула. Подождала. В гостиной подумала о сестре, годы на минном поле. Телефон пискнул, от Ольги с номера тети. Ты в порядке? Да. Не подозревает. Осторожно. Удалила, Дмитрий проверяет ночью. В 22 часа наверх. Он в постели. Планшет. Переоделась. Вышла. Он схватил запястье. Рванул. Тренировка вопила, контратакуй. Видел. Писала. Кто? Тетя Мария. Проверить. Я сказал, ограничивай. Думаешь? Я дурак. Сжал синяки. Извини. Не хотела грубить. Подтянул. Все в доме знаю. Все твои лжи. Сжал сильнее. Укусила губу. Ты моя. Дом. Телефон. Жизнь мои. Не забудь. Оттолкнул. В постели рука ныла. В темноте трогала синяки. Думала об Ольге, годы так. Недолго. Еще чуть. Неделя урок пытки души. Дмитрий не контролировал, дирижировал. Подарки на хорошие дни, цветы. Украшения. Сумка. С улыбкой. Ждя благодарности. Как цепи в золоте. Плохие дни без предупреждения. Полотенце не так. Ответ задержала. Телефон за завтраком. Наказание, слова презрения. Толчки. Хватки с отметинами. Раз скрутил руку, слезы от боли за не ту кофе. Но я фиксировала. Ольга купила ручку-камеру. Боялась использовать. Я нет. Записывала тирады. Угрозы. Жестокость. На третий день замок в тумбочке. 2 часа поиска ключа в книге. Выдолбленной. Внутри папка с именем Ольги. Скриншоты СМС. GPS-данные за год. Записи о действиях. Контактах. Слежка. Как за преступницей. Банки, ее имя. Но без доступа. Выделено.
где она скимила по 1000. Знал. Ждал момента. Сфотографировала все. Ниже письмо. Неотправленное. Директору садика. Лжи о психическом здоровье Ольги. Непригодности к детям. Угроза. Уйдет и разрушит репутацию. Той ночью встретила Елену. Адвоката по насилию Ольга брала визитку. Прятала. Позвонила. Встретились в кафе за 3 города. Якобы в магазине. Елена смотрела, хорошо. Но в суде скажут защита. Не контроль. Нужно признание угроз. Насилие на записи. Как? Не надо. Опасно. В полицию сейчас. Ордер. Но знала мало. Адвокаты семьи затянут. Ольга в страхе годами. Нужно признание. К 6-й день нашла деньги в коробке тампонов 150 000. Акты бунта. Сломалась, сестра планировала бегство. Но не смогла. Шаблон, слежка. Проверки телефона ночью. Текст от тети заставил стереть. Семья вмешивается. Лучше без. 7-й день, ушел. Убрала. Ужин. Вернулся, пил. Глаза мутные. Искал ссору. Бардак. Хоть чистила 2 часа. Извини. Уберу. Всегда извини. Не помогает. Бросил журнал. Читаешь? Пока я пашу. Перерыв короткий. Не ври. Подскочил. Телефон пискнул. Дай. Отдал сердце в пятках. Сестра. Общалась. Швырнул телефон в стену. Запретил. Она написала. Не ответила. Лжешь. Двинулся. Рука взлетела, пощечина. Щека взорвалась. Кровь во рту. Но я не сломалась. Не заплакала. Медленно повернула голову. Глаза мои холодные. Яростные. Не та сестра. Тихо. Секунда замешательства и ярость. Рука снова. Но я блокировала. Захватила. Использовала импульс. Нога за ногу, переворот. Спина на пол. Воздух из легких. Упала коленом на грудь. Придавила. Телефон на запись. Камера на лица. Говори. Что делал с сестрой? Бил. Контролировал. Угрожал. Все. Глаза расширились. Дернулся, придавила. Слезь. Сумасшедшая. Говори. Признай. Что бил Ольгу? Не знаю. О чем? Но глаза выдали. Где жена? Что с Ольгой? В безопасности. Не тронешь. Говори. Почему бил? Что делал? Остановился.
Рассчитывал. Безумие. Арестую тебя. Зови полицию. Покажу папку, слежка. GPS. Контроль. Сталкинг. Дмитрий. Незаконно. Побледнел. Рылась в вещах. Как ты в Ольгиных? Неприятно. Да. Дернулся. Рука на горло, миг террора сестры. Но схватила большой палец. Вывернула крик. Отпустил. Запястье прижало. Колено глубже. Любишь мучить слабых. Испуганных. Каково теперь? Заслужила. Взорвался. Контроль слетел. Жена. Должна слушаться. Уважать. Но пряталась. Планировала уйти. Право наказать. Наказать. Душить. Бить. Угрожать телом. Сама довела. Слушалась бы и ничего. Дал все: дом, деньги, статус. А она неблагодарная. С семьей за спиной. Быть человеком. Хотеть свободу. Не докажешь. Даже запись адвоката разорвут. Напала. Сказал. Чтоб слезла. Принуждение. Умный. Когда встану? Ты и сестра пожалеете. Дверь вылетела. Полиция трое. За ними Елена. Окружили. Отойдите. Мадам. Встала. Ноги дрожат. Дмитрий встал. В режим шарма, спасибо. Офицеры. Вломилась. Напала. Арестовать. Опасно. Дмитрий Иванов. Арест за насилие. Избиение. Заключение. Слежку. Угроза. Наручники. Молчать имеете право. Смешно. На слово сумасшедший. Знаете мою семью? Адвокатов? Знаем. И записи признания в насилии. Документы слежки. Медкарты Ольги, травмы от избиений. Свидетели угроз. Принуждение. Напала. Да оценит. Все на записи. Кричал поверх прав, подстава. Ольга за этим. Где она? Когда выйду? Заплатит. Слышите? Пожалеет. Офицеры переглянулись, угрозы фиксируют. Слишком зол. Привык к власти. Вывели. Крича о адвокатах. Взглянул, не спрячешь вечно. Выйду, когда выйду. Ордер. Доказательства. И сестра. Что не боится? Ошибся в семье. Дверь закрылась. Тишина. Елена плечо, в порядке. Коснулась губы, да. Хватит. Штаб не тронул. Да. Прокурор серьезно.
Адвокаты повоюют. Но записи. Документы. Угрозы перед полицией и тюрьма. Ноги подкосились. Села на диван. Сделали. Ольга свободна. Но цена. Шрамы в душе. Молчание. Что чуть не убило. Месть не вернула прошлого. Но сломала цепи. А мы выживем. Но изменились навсегда.